Складаныя матэматычныя формулы для восьмиклассника Александра Михея цікавая гульня. Камп'ютарны хлопчык захапляецца спартыўным праграмаваннем і цікавіцца распрацоўкай мабільных дадаткаў. У свае 12 ён цвёрда вызначыўся з выбарам прафесіі. Баранецкі вундэркінд самастойна вывучыў некалькі моў праграмавання і ўжо зараз выконвае заданні за курс вышэйшай школы. Я увлекаюсь Android-разработкой, там пишу приложения, игры. Я начинал просто с Паскаля. Потом C++ я сам выучил, Java я сам выучил, JavaScript я тоже сам выучил. Может, тебе сразу в университет идти, а не в школу? Ну, мне как бы не хотелось терять детство. Каб заўважыць таленавітых дзяцей, па ўсёй краіне адкрываюцца STEM-цэнтры. У Барановичах такіх адразу 2. Класы нагадваюць кабінеты інфарматыкі, а галоўныя арыенціры STEM-адукацыі – інжынерынг, тэхналогіі, матэматыка і навука. Спецыялісты спадзяюцца, што такія заняткі стануць добрым стымулам для вывучэння дакладных навук. Роботатэхніка не проста гульня, а развіццё канструктыўнага мыслення. І ўжо зараз тут вядзецца пошук і падрыхтоўка кадраў для парка высокіх тэхналогій. У абодвух цэнтрах у Барановичах навучанне пройдуць 80 школьнікаў, пачынаючы з 10 гадоў. Гэтага слана-робота Ягор Карыцкі сабраў за стандартны рабочы дзень. Але 10-гадовы гімназіст марыць не проста збіраць конструктор, а навучыцца праграмаваць, ажыўляць механізмы. Пришел, чтобы научиться программировать, потому что я программировать не умею. Это программа, которая с интернета скачана. Дети вывучаюць азы праграмавання, кіравання беспілотнікамі, 3D-дызайн і, канешне, збіраюць роботаў сваімі рукамі. Працэс цікавы нават для дарослых, прызнаюцца педагогі. Яны, дарэчы, таксама прайшлі спецыяльныя курсы, каб выкладаць у STEM-классах. В современном мире очень тяжело заинтересовать ребенка изучением точных наук. Математика, химия, биология. Участвуя в STEM-образовании, эти дети развивают свое творчество, они изучают точные науки, пробуют свои силы в робототехнике. Нам нужны люди, которые живут в эту цифровую экономику и двигают эту цифровую экономику вперед. И начинать надо с самых маленьких детей, для того, чтобы они были готовы. То оборудование, которое есть в STEM-центре, оно позволяет заниматься и 3D-моделированием, и разработкой игр, и программированием на таких языках, как Python. То есть ограничений здесь нет. У STEM-центрах школьники развивают творчие здольности, навыки працаваць у группах и уже зараз спрабуюць свои силы у IT-профессиях. Конкурировать спрабуюць и девчонки. У меня 2 сыновей, один в 5 классе, один в 7. Когда появилась такая возможность, мы с радостью за нее ухватились. Ведь, на мой взгляд, занятие робототехникой развивает логическое мышление, память, помогает справиться со школьной программой. И это хорошая перспектива для будущего, конечно же. Ведь, надеюсь, это поможет определиться нам с окончательным выбором профессии. Для такого города Барановичи 2 центра – это не финальная точка, и в ближайшее время рассматривается вопрос об открытии еще одного центра, потому что желающие, конечно, есть, и мы надеемся на продолжение сотрудничества. Зараз у Беларуси открыты 6 STEM-центров. Докрануться до свету технологий и роботов, а так само вызначиться с выбором будущей профессии могут дети нават молодших классов. Виктория Патони, Миколай Ковалев, Барановичи.